Даша, как гадаете, лучший подарок – это то, что сделано власноручно? Это абсолютно верное высказывание, потому что в принципе, это было актуально всегда, но в нынешние времена это стало особо актуально, потому что мы живем в век информационных технологий, высоких технологий, когда, к сожалению, мы отдаляемся друг от друга, и хочется привнести в общение людей какое-то тепло, душевное и настроение, и какую-то сказку подарить своим любимым, близким людям. Поэтому, собственно говоря, как заметили мои коллеги, очень было бы неплохо сотворить что-то своими руками, те же, вот опять-таки, бокалы, что задекорировать. Если не получается сделать полноценно что-то сшить или вылепить, да, скажем так, то можно задекорировать какой-то готовый э, продукт, купленный в магазине. Это уже будет э, означать, что вы думали о том, кому вы это собираетесь дарить, и э, э, это придаст индивидуальность вашему подарку. Ваши ведмады, они сделаны в новоричном стиле. Такую игрушку можно даровать на Новый год. Ну, на мой взгляд, такую игрушку можно дарить, в принципе, по любому поводу и на любой праздник, потому что это то, что делается с душой, с удовольствием, то, что несет в себе позитивную энергетику, обязательно позитивную, никак иначе. Это игрушки, которые в актуальном нынче стиле винтаж создаются. Он может быть приурочен как к новогодним праздникам, к предстоящему Рождеству, старому Новому году, особенно актуально старый Новый год, потому что год по старому стилю это что-то из царской России это что-то старое бабушкин сундук это какие-то воспоминания позитивные эмоции и поэтому собственно игрушки созданные в таком стиле потрепанности временем да скажем так они несут в себе вот этот вот позитивный посыл который в котором нуждаются люди современные Юлія, у вас був цікавий такий проєкт, яким ви запропонували як варіант усім людям, як можна прикрашати свою домівку. Які у вас є такі секрети, або які поради ви можете дати, як перетворити будь-яке приміщення на святкову казку? Ми недавно оформляли до Новому году, нам дуже повезло. Люди, які захотіли, щоб ми прийшли і задекорували їх дом, щоб он був сказочним. там двоє дітей маленьких. І что люди дуже хотіли, щоб був Новий красивим, запоминаючимся і душевним. Сферным. Вот, нам повезло, у них был камин, вот, и поэтому вокруг него мы начали плясать. Так, условно говоря. Водить хороводы. Да, водить хороводы. Камин был центральным, центральной точкой отправления. От него мы отталкивались. Естественно, мы спросили, в каком стиле люди хотят, потому что Новый год можно. Это не только красный, например, традиционный, золотистый цвет, зеленый, цвет снега, белый. Вот. Новый год может быть оформлен в любых цветах, начиная от голубого, серебристого и можно что угодно сделать. Вот, но люди захотели традиционный классический Новый год на западный манер. Это камин, это олени, это красный золотистый цвет, это амила веточка амилы, под которой, как известно, люди, если поцеловались, то они, возможно, будут вместе всю жизнь в Рождество. Вот, собственно, Новый год был украшен в таком классическом стиле с Дедом Морозом, с лошадкой деревянной, которая лошадка качалка, вот, с часами прекрасными в, золот, в золотых таких тонах. Вот, на елку мы украшили тоже игрушками ручной работы. Красная, белая клетка тоже очень популярная за границей. Вот. Все эти вещи к нам только приходят, но все эти свечи, ангелы, все это очень красиво. И многие говорят, что на западный манер, вот неужели у нас нет своего наследия там советского, которые игрушки, которые вот старые, они все тоже прекрасны. Но прежде всего, если люди хотят так, то значит они чувствуют так праздник, это их ощущение праздника. Поэтому без проблем. До речі, цікава ідея оформити свою оселю на новий рік саме у такому радянському стилі. Так Катю, а які ще є варіанти оформлення? Які кольори? Які... Яка тематика? Ну, как Юля сказала, вариантов может быть много и разных. Ну, вот, как по мне, я очень люблю Новый год в экостиле. стиле Это деревянные спилы, всевозможные все-таки живые, натуральные вещи. Можно пойти в лес насобирать шишек, да, с детьми, это очень интересно. Можно, ну, как мы с мамой омолаживаем вечно зеленые растения, да, а можно наставить красивых свечей такого бежевого белого цвета. Можно взять свечи натуральные медовые, то есть восковые, которые воск не покрашенный ничем, он такого цвета натурального, и он, ну, человек всегда тяготеет к природе, и поэтому Отлично. это очень по-настоящему, это очень, даже запах говорит об этом. То есть если взять деревянные mm -hmm. спилы и шишки, это будет пахнуть хвоей, это будет пахнуть лесом. Можно заготавливать с осени, думая о новом году, да, заготавливать мох, ним тоже декорировать э, стол, например, можно задекорировать романтический ужин новогодний таким образом, вот, и использовать, например, льняное кружево в украшениях, все натуральное, и это всегда будет выглядеть стильно, потому что то, что создает природа, никто не может этого повторить, но мы можем попытаться и высказать свое уважение к природе. Даже в праздники. Просто вот есть люди, да, которые говорят, не буду ставить себе елку, ведь это вот, ну как это ее срубить, да. Но можно ведь найти всякие разные пути для того, чтобы не вредить природе, а наоборот ее омолаживать. Тоже, в принципе, кто еще не прокрасил свои домівки, может это сделать, правда? Да, конечно, всегда есть шансы И никогда не поздно сделать свой дом красивым И свою жизнь красивой Если хочется, если тяготеешь к творчеству Если хочешь что-нибудь сделать своими руками Если есть энтузиазм, есть возможность То не нужно, например Можно обойтись без дорогих украшений Можно э, не покупать, например Дешевые китайские украшения Которые сейчас на каждом углу можно купить Подарки можно родным делать всегда А тем более в такие прекрасные праздники Когда все отдыхают Когда хочется сесть на санки прокатиться Обуть вали не знаю, там, пойти к друзьям в гости. И поэтому прихватите с собой какой-то задекорированный предмет. Это очень просто и легко. До речи, что до в Даша, чем отличается игрушка, что сделана властными руками, ведь ей что куплена в магазине? Ну, в первую очередь, авторская игрушка – это игрушка, которая, как правило, делается в единственном экземпляре. <клес> Затем, немаловажным является тот факт, что это все-таки… Игрушка, которая делается вручную С соблюдением каких-то малейших деталей В одежде, в стиле, в декоре этой самой игрушки То есть уделяется очень большое внимание внешнему облику И качеству, и исполнению качества Это очень актуальное нынче направление коллекционирования Появилось такое даже вот уже определенное хобби Собирают мишек Тедди, зверей Тедди То есть это могут быть не обязательно медведи это могут быть любые совершенно животные, это могут быть даже насекомые, то есть э, сшитые в технике Тедди, да. Э, и э, я считаю, что такой подарок он актуален всегда с той точки зрения, что э, это не бездушная пластиковая какая-то болванка, которую Продают в любом магазине или на, в любом киоске на улице, да? Это подарок, который выбирается с душой, который делается с душой, который создается с душой в конце концов. Чувашка сама стильно спробовать, сделать такую речь? Ну, попробовать всегда все можно. Самому, конечно, постараться. Это требует определенных усилий, определенная существует технология пошива этих зверей, но в современном мире, благодаря интернету, многое становится доступным, и какие-то мастер-классы можно найти, и для начинающих совершенно спокойно можно сесть и просто хотя бы какую-то элементарную попытаться сделать игрушку в стиле Тедди. У вас здесь ну, такие прекрасные работы, дивовижные, очень классная фантазия. А у каждой ляльки своя история? Чем интересны мои игрушки, это тем, что они э, диктуют сами, какими они должны быть. В процессе э, их создания у меня получается совершенно другой образ, нежели тот, который я задумывала изначально. То есть, э, к примеру, вот этот вот орликин э, задумывался э, вообще изначально как... Э, персонаж женского пола в юбочке, в каких-то с женскими аксессуарами и с цветочком. Но потом он так на меня посмотрел и сказал, нет, я буду мальчиком, и я буду орликином обязательно. И вот создался именно вот такой костюм. Собственно, то же самое касается вот этого медведя. Девчата, прикрашение будинку, оно складывается из маленьких деталей, или в принципе, ну, с такого чего-то великого? Да, конечно, все состоит из деталей, и поэтому нужно уделять внимание, например, не только установить елку и нарядить ее. Детали могут быть везде и на кухне, и в ванной, которые будут напоминать, что сегодня у нас на дворе Новый год, что праздники, что это невероятно теплое, душевное, семейное такое состояние, когда вся семья собирается вместе на Рождество, например, и на Новый год. У декорирования будинку проще сделать что-то собственноручно, нежно, например, как сделать самостоятельную ляльку. И мы, и э, тот, кто делает и шьет игрушки, вкладываем душу. И от размера этого вклада зависит результат. Соответственно... От энтузиазма зависит. Вот ты хочешь, например, сделать игрушку от рвения. Многие попробуют. Сложно, не получилось, uh -huh. бросили. А есть люди, которые будут настойчиво пытаться пошить, пока не получится что-то, что они себе задумывали, хотя бы примерно результат. Дом задекорировать достаточно просто... В том плане, что не нужно, например,... Э идти покупать куда-то ткань. Ты можешь пойти в лес, насобирать ветвей, насобирать пенечков, насобирать шишечек, иголочек, мха, и это все дома установить красиво, как-нибудь. Максимум как купить гирлянду. Но это и, тоже да. сумасшедший труд. Это да, очень конечно, тяжело, конечно. Это... Конечно. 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 Я в любом случае не мало на увазе, что это сделать очень просто. Адже, что, конечно, чтобы прикрасить свой дом, нужно иметь определенный вкус и ну художный взгляд, так? Да, безусловно, конечно. Если человек творческий, он может украсить дом даже без каких-либо покупок, своими усилиями. І було і да, було б желання, звісно, ентузіазм. Наші гості сьогодні розвіють усі стереотипи. Я гадаю, що наші глядачі вже отримали від вас безліч корисних та цікавих ідей. А наприклад, що може, яка деталь може дуже вразити гостей, що приходять додому? Що це може бути? Ну, Йолка мабуть, Как бы на самом деле все ассоциируют Новый год с елкой, соответственно от того, какая она у вас будет, ну, зависит тот самый то самое впечатление первое о вашем празднике. Соответственно некоторые делают елку, сейчас очень модно, интернет, по-моему, весь кишит этими фотографиями, когда на стене делают из веток. Из палочек. из палочек, елочку, из фотографий елочку, елочку из, елочку, э, из книг, да, из, книг. Из, из дисков, из дискет даже, из старых. То есть да. у каждого свое Свою, видение, да. как должна выглядеть елка. Да. И, в общем-то, по, по внешнему виду этой елки можно судить о влечениях да. этого человека, о его характере. И, в принципе, да, это вот основополагающее такое, да, момент в, ну, в новогоднем декоре Это елка, она должна это, это, Производить да. впечатление Как вот заметили девочки правильно совершили. Либо если елка прикреплена к потолку То можно судить, что есть собака или кошка да, Или дети, которые или могут дети. срывать игрушки Або а да. там просто проживая креативная людина Да, возможно, вполне вероятно Дівчата, я вам дякую, що завітали до нашої студії. Я гадаю, що наші глядачі е, отримали від вас дуже багато цікавих ідей, які вони прямо сьогодні, прямо зараз можуть утілювати. Упевнена, що ви відкрили для себе багато нового, та вже після закінчення нашої програми познімаєте новорічний дощик зі стіни та візьметесь за прикрашення будинку, опираючись на поради гостей. А також більше того спробуйте створити подарунки своїми руками. Ефір програми Молодіжний портал продовжується. залишайтеся з нами. Пам'ятайте, новий рік особливий момент, коли є можливість відкрити нову сторінку власного життя. Тож зробіть упевнений крок уперед та змініть увесь світ, що навколо. Вірте у себе та у свої мрії. Прощаємося з вами до наступного тижня. Ви знаєте, з нами завжди цікаво.